Вот, всем добрый вечер, громкие аплодисменты! Дамы и господа, девочки и мальчики любого возраста, всем привет! Громче, громче, громче аплодисменты! Я не слышу! Камчатка, где вы там? Люди наверху, эй! Даже наверху есть люди. Отлично, отлично. Наверху машут, почему вы не машете? Давайте помашем друг другу. И левый и правый рука вверх подняли все друзья. Давайте, вот И так громкие вот. аплодисменты еще раз. Ну что ж, добрый вечер, гости нашего волшебного мира. Мы рады видеть вас в сказочном лесу. Да, пока русалки разучивают последние нотки своих песен, малютки гномы дошивают костюмы, а леший со своими друзьями наводит красоту в лесу, с вами выводим мы. Прямой конкурент Максима Файзулина в сфере ивентов, услуги мероприятий, Илья Снегматуллин. И можно поаплодировать человеку, да. Настоящий, мы говорим, топ-10 Уфа или Нефтекамск, что там у тебя? Ну где там Файзулин ведет, я не знаю. И косвенный конкурент того же Максима Файзулина по вокалу и танцам, Игорь Шутов. Громкие аплодисменты. Можно и погромче, друзья. Какие вы делаете? Эй, без нас, в конце концов. Ну что ж, дорогие друзья, сегодня в зале присутствуют почетные гости вечера магистратуры, а именно проректор по учебной работе Хворенков Владимир Викторович. А также начальник управления магистратуры, аспирантуры и докторантуры Мещенкова Ольга Владимировна. Ну и без приветственного слова не обходится ни одно такое важное мероприятие. Давайте громкими аплодисментами встретим здесь для приветственного слова проректора по учебной работе Ижевского государственного технического университета имени Михаила Тимофеевича Калашникова Хворенкова Владимира Викторовича. Громкие аплодисменты. Прошу вас на сцену. Добрый вечер, уважаемые магистранты. Я только что с занятий из магистратуры пришел. Меня преподаватели все спрашивают, а где же у нас магистранты? На занятиях их мало, а я теперь определил, вот они здесь, на вечере магистратуры. На вечере, которые вечера студенческие, это неотъемлемая жизнь студенческая, поэтому я желаю успехов вам, хорошего настроения, в предвкушении какого-то чуда. Говорят, лес, тут страсти будут всякие, да? Так что, чем дальше в лес, многоточие, да? Ну, как в сказке, чем дальше, тем страшнее, но кончится все благополучно. И вы магистратуру таки кончите. Не то, что прикончите магистратуру, а получите диплом магистра. И думаю, произойдет это достаточно скоро. Итак, успехов вам. Ваши аплодисменты. Давайте громко-громко поаплодируем тех, кто хочет получить диплом магистра. Вот она, фишечка. А сейчас должны те аплодировать, кто не хочет получить диплом. Очень разноплановые люди, но тем не менее. Вас же могут запомнить, ребята. Вот. Да, тем более Свет за Смешно, но бесстрашный человек, но чем дальше в лес, тем больше, видимо, разных людей. многоточие, да. Да. Я Друзья, а волшебный лес обещал нам сказочные призы от наших партнеров. В группе встречи сегодняшнего мероприятия был конкурс репостов и конкурс на лучшее заклинание, которое должны были придумать вы. И у нас есть несколько победителей. Первый победитель в конкурсе репостов, громкими аплодисментами встретим здесь Кирилла Угланова. Если ты здесь, выходи сюда. Отлично. И победительница в конкурсе заклинаний Даша Фертигова. Если ты здесь тоже, добро пожаловать. Ну что ж, Дарья спускается, а я оглашу, вам достаются призы. В подарок вот такие приятные сертификаты от «Лаваш и мясо». «Лаваш и мясо» — это вкусная шаурма и турецкий донор. Свежайшая выпечка собственного производства, приемлемые цены, много крутых акций и предложений. Ну и, конечно же, дружелюбный персонал. Мы сами студенты, и мы знаем, чего хочет студент. Вкусно готовить — это наша работа.
Лаваш и мясо. Ваши аплодисменты, дамы и господа. И, конечно же, аплодисменты нашим людям, которые сделали репост и выиграли данные сертификаты. Громкие аплодисменты. Кирилл, Дарья, спасибо большое, можете проходить в зал. Ну что ж, у меня еще есть несколько подарков. Еще есть несколько подарков, сказал я несколькими секундами ранее. И есть еще два победителя. Первый победитель также в конкурсе репостов. Вы думали, все уже, вы проиграли, да? Но, надеюсь, она здесь. Победитель в конкурсе репостов Екатерина Ясыкова. Громкие аплодисменты. Какой-то нервный смех в зале, я слышу. С чем это связано? Зря смеетесь. Вы без Конкурентный- подарка, она с подарком. И победительница в конкурсе заклинаний также. Нет, много было заклинаний, но победила дружба, хотел сказать. Нет, победила Диана Перевозчикова. Громкие аплодисменты также. Ну что ж, Вручаю приятный сертификат. А что это такое, расскажу. Это сертификат из студии подарков ручной работы Ребекка. Если ты устал от стандартных подарков и хочешь удивить своих близких необычным подарком, если ты разочаровался в бездушных, неоригинальных магазинных украшениях, если ты хочешь запечатлеть все трогательные моменты свадьбы или первых дней жизни своего малыша, то творение ручной работы студии украшений и подарков Ребекка именно для тебя. Мастерица Татьяна готова выслушать и постарается воплотить во все ваши желания, идеи и мечты, друзья. Ваши аплодисменты. аплодисменты нашим партнерам и нашим победителям. Громче аплодисменты, дорогие друзья. Ну что ж, это все, это больше не надо. Итак, дорогие друзья, прежде чем начать наше мероприятие, мы уже чуть-чуть разогрели ладошки, теперь надо голоса разогреть, думаю, да? Чтобы им песни петь. Нет, давайте как-нибудь тут сейчас как запоют. Максима Файзули нету в зале. Вы что? А если ему передадут потом это, нет? Мне кажется, передадут. Ну, ничего страшного. Я Друзья, тебе больше скажу. Мы на это и рассчитываем. замечательно, да. А скажите, пожалуйста, есть в зале люди с музыкальным образованием? А можете поаплодировать? 3 человека. А есть люди без музыкального образования? Можете поаплодировать? А каверзное образование? Есть люди без образования вообще? Можете поаплодировать? А весь балкон, видимо, да, неграмотный? Они даже аплодируют с трудом, понимаешь? Даже это еле как Кто-то получается. что учился, да. Давайте, знаете как, попробуем сделать. Сейчас поделим зал на 3 части, да? Давайте попробуем, смотрите. Сначала делим зал вот этот уголок до мужчины с камерой, то есть, да, вот до этого ряда. Ваше главное слово будет хоп. Как только я показываю на вас руками, вы кричите хоп. Договорились? Итак, вот такие конкурсы, да, топовые ведущие жесты. Стой, технари. Она говорит, четверть там. Четверть, вот это четверть. Вот. Итак, это четверть, нижняя, левая от меня четверть, кричит хоп. Итак, давайте репетировать. Я показываю на вас рукой, вы кричите хоп. Громче давайте. Ну еще громче давайте. Отлично. Проректор громче всех кричал. Вот эта четверть тоже до мужчины с камерой кричит хей. Договорились? Итак, показываю пальцем нехорошо. Рукой вы кричите хей. Ну громче. Пересядьте туда, пожалуйста. Отлично, вы догадались уже, у вас очень хорошо. Мотивации кому-то не хватает какой-то. Давайте, кто не кричит, того отчислят. Итак, Или Файзулин придет поцелует. не знаю, что хуже, да, серьезно. подумаем. Итак, вы зря смеетесь. Игоря целовал, ему не понравилось. Да. Итак, вся задняя часть вот этого, 2/4 вот Давай эти. не задняя часть, а как-то Камчаткой назовем хотя бы. 2/4 вот эти вот, Вот, да, отлично. которые сзади, за мужчиной с камерой. К вам вообще сегодня внимание А давайте максимально. отдельно поаплодируем. Давайте, да. Между прочим, да. Вы отдыхаете, а он работает. Итак, у вас сложная задача. Вам надо 3 слова крикнуть. Ла-ла-лей. Договорились? Внимание, не ла-ла ленд. Я понял, что мода, а ла-ла-лей. Смекаете? Попробуем? Отлично. Давайте. Как только я показываю Ленина, надо кричать ла-ла-лей. Ну громче. Игорь, теперь, когда я показываю на тебя, На меня. да, Я танцую, как Максим. Нет, да? Отчислили, ладно. да, ты будешь говорить
Он татарин, я еврей. Ладно, хорошо. А он татарин, это может Это- кому апеллировать? Мне. А, ну все, тогда нормально. Да, Илья Шарифович Нигматуллин, 8919, да. Илья Шарифович Нигматуллин. Он татарин, я еврей. Всё, Итак, готов. репетируем. Он татарин, я еврей. Отлично. Теперь громче аплодисменты. Теперь в хаотичном порядке будет. Все готовы? Связки разогрели, связки. Я не знаю, как их греть, но разогрели. Я за один способ. Давай. За него отчисляю. Не надо. Ладно. Итак, Нет, целоваться уже нельзя. Все, давай. Я вспомнил историю, там с Максом была ситуация, в коридоре встретились. Ну ты давай делай. хватит про Максима. Хороший парень, между прочим. И вам хватит про Максима. Чего вы постоянно про него говорите? Давайте так, вот вы наверху. Без образования который? Вот вы, которые несколько человек. Там король, смотри. Король. Вы будете кричать «Мы здесь!» Хорошо? Итак, все. Он татарин, я еврей. Итак, громкие аплодисменты, дорогие друзья! И давайте такими же громкими аплодисментами начнем вечер магистратуры. Чем дальше в лес? Громче И аплодисменты! мы начинаем наш вечер. Should I tell to my man what my life is like? How close I would walk some bills outside?
герой, он здесь все решится, всем разберется. Мы вернем свет былой, только вот где король? Где король наш? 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 Ваше Величество! Ваше Величество! Солнце украли! Помогите! Помоги нам, король, спаси нас! На, подержи. Король, помоги! Помоги! Ну ладно. Давайте кого-нибудь в жертву принесем. Вот, например, тебя. Давай ты, мелкий, давай. Прыгай. И что? Здесь всего полметра, не поможет. Ну да. Ну, ладно. Ты пойдешь ее спасать. Я не пойду, у меня дети! Дети! Тогда, вот ты? Ты? Тогда, может, ты? Стемнело быстро! Как мы найдем дорогу? Да не переживай, то мы маги! Маги, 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 магистрату. Маги? О, кажется, не одни мы заблудились. Вон, бакалавры тоже дорогу не нашли. Ребят, вы откуда? С машин? Ну, ребят, ну вы с ГТУ? Ребята, привет. Здорово. Привет. Привет. Так, значит, маги, да? Ну да. Маги. Ну вот, вы пойдете. О, что, куда? Мы за любую движуху. Так, пошли. Так, все вопросы к лешему, а я пошел. Леший, Леший, это кличка, что ли, такая? Это, наверное. Леха! Леха! Ты Леший. Алексей! Ты Леший? Может, ты Леха? Леший! Леха! Братан! Братан, ты что ли леший? Да, я Леший, хранитель тайн этого волшебного леса. Прикольно. Это как наш ректор получается? В нашем лесу есть свои законы и правила, и они были нарушены. Так, законы. Это получается правила игры, да? Данчик, сейчас квест будет. Ух! Сейчас я расскажу вам пророчество. Не осталось в живых тех, кто помнит, когда появился наш лес. Испокон веков существовала темная сторона, правящая ночью, когда восходит луна, и светлая, вступающая в свои права, когда солнце восходит на востоке и садится на западе. Но всегда есть те, кто желает большей власти. Раз в 1000 лет, во время солнечного затмения, силы добра ослабевают, и тьма может уничтожить свет. Ведьмы, силы тьмы, воспользовались этой возможностью и украли солнце, источник жизни, дабы править вечно. Но существует пророчество, что в темные времена появятся два мага, способные победить ведьм и восстановить равновесие добра и зла на земле. Ура! Вот бы такой квест первакам устраивали, чем бы тут в городку бегать. Так, правила игры понятны. Ну, что? Куда дальше? Леший, куда ты пошел? Мне идти надо! Куда идти? Идти надо! Куда? Дальше, что за
Смех неприятный. Кто это смеется? По-моему, он оттуда. Ладно, пойдем на голос. Куда? Ну, пойдем. Да, прости, украли мы солнце, луну зажгли светит нам, а нас с небес теперь я у власти, и наш слез земли из метлы, заклятия и котлы, и это означает веру у нашей ной, слабая на тех, ой, взглянем наш заколдованный шаг, идут эти двое к нам. Надо помешать им и подсыпать им, и забудь всех. Дадим им ложный след, плохой совет. Пуш, крэк, спэкс, заколдуем всех, соберем с пути, заблудим ночи, солнце вам не найти. Северные из метлы, заклятия и котлы, и это означает веру у нашей ной, сорвая на тех, ой, пи-па-пи-па, богатырь никогда бегом не помешать, всегда мы сильнее всех. Силой обладаем, мы вам помешаем, дороги запутаем всех. Дадим ложный след, плохой совет. Пуш, крэк, спэкс, заколдуем всех, собьем с пути, заблудим ночи, солнце вам не найти. Ведь ведьмы мы, зелье из метлы, заклятия и котлы, и это означает веру у нашей ной, сорвая на тех, ой, пи-па-пи-па, богатырь зелье из метлы, заклятия и котлы, и это означает веру у нашей ной, сорвая на тех, ой, пи-па-пи-па, богатырь собьем с пути всех. О, вот сидит кто-то. Здравствуйте. Что говоришь? Здравствуйте, говорю. Ничего не слышу. Может, вы подскажете, как нам солнце найти? Ой, да нет, мальчики, я слепая, ничего не вижу. Ну, может, тогда проводите туда, где все ведьмы обитают? Да я бы с радостью, да ноги уже подводят. Ай, ну ее, нафиг Никитос. Пойдем отсюда. Ну, пойдем. А хотя стойте. Что такое? Что случилось? У меня клубок есть. Волшебный. Он вам путь подскажет, дорогу укажет. Ну, спасибо, бабуля. Помогли? Ну, кнопки какие-то. Слушай, как работает, не знаешь? Попробуй потряси. Нет, не работает? Ну, видишь, кнопка. Да, вот, в середине, красная. Маршрут построен.
Так, ну и где наш клубок теперь? Какого хоть цвета ты был? Давай, я там смотрю, ты там смотришь. Так, этот нет. Так, да вроде не этот. Никитос, А, кажется, вот, нашел. тут. Да, Так, все, пойдем. Маршрут построен. вроде да. Идем, идем. Да. Значит, Да? мне кажется, мы тут уже проходили. Да не, лес везде одинаковый. Деревья, кусты, трава. Ничего особенного. Ну, не знаю. О, смотри! Следы наши! Блин, точняк. Что? Что-то кто-то... Что? Эй, парни, Кто говорит? я Кто я? тут, Где? здесь. Где здесь-то? Здорово, пацаны. Кто в дереве говорит? Ты зачем в дерево залез? Куда залез? Что это у вас там в руках? Клубок? Ну да, клубок. Кто вам его дал? Ну, нам его бабуля дала, сказала, верную дорогу покажет. Да какая это бабуля, это же ведьма. Вот черт, оставила старая. Ну? И что делать теперь? Ну, случайно, ты не видел солнце? Да как я увижу там ветки, вон не видать ничего. Слушай, и правда ничего не видать. Слушай, большое ты дерево такое, да. здоровое, да? Сразу видно, всех в лесу знаешь, Да. все дороги покажешь. Угу. Ну, пойдем с нами, помоги солнце найти. Ты что, куда я пойду? Смотри, у меня корни тут. Какие корни? Росли. Нормально, да, актер? Да ладно, не ломайся, пойдем уже с нами. Все, давай, бросай ты это дело, пойдем с нами. Да куда я пойду? Вы что, у меня вон корни, я же говорю, отстаньте от меня. Вон, яблоком угостись и иди отсюда. Где яблоко? О, Вот. яблоко? Да, классно. Серьезно, Санчик, вкусное яблоко. Очень сладкое. Ты попробуй, пожалуйста. Никитос, дай попробую. Никитос, дай я попробую. Ты кто? Я Никитос. Какой Никитос? Ты посмотри на себя. Что со мной такое? Я не знаю, что с тобой, я тебя впервые вижу. Блин, чё? Реально, что ли, Никитос? Да не. Не. Да не может быть! Бред какой-то! Да вы чё? Чё за фигня происходит здесь? Да не может быть такого! Блин, Никитос, что реально ты? Глупости! Нет! Дерево! Чё за квест у вас тут непонятный? Это же волшебный лес. Какой еще волшебный лес? Не бывает таких! Как не бывает? Вот же стою, разговариваю. А ну вылезай оттуда! Вылезай, говорю! Блин, тебе что, реально больно? Да ну нафиг ты что это делаешь? Пошел я отсюда! Пошел, ведьма тебя никуда не отпустит. И что делать теперь? Как мне с этим мелким солнце искать? Как вернуть ему прежний вид? Делов-то всего лишь макнуть его в волшебное озеро и все. Ну а где это волшебное озеро?
всей воды, повелители подвластны, все озера мне в лесу. Волшебством моим сразитесь, и водой своей я точно всех спасу. И в моем подводном царстве навсегда оставишь молодость свою. Потерпи еще немного, прежний облик точно я тебе верну. Моя волшебная вода назад лишь облик вам вернет. Хоть полна волшебной силы, под водой без солнца жить я не смогу. И тебе, мой милый мальчик, твою зрелость без сомнения верну. Не бойся, знай всегда, что для тебя я верный друг. Мы сейчас все исправим и решим проблемы все вокруг. Я водяная императрица, и все русалки, и вся нечисть в подчинении моем. Мне повезло, такой родиться. Волшебной силы я полна, и хорошею с каждым днем. Гуляй, шальная императрица, как хорошо живется мне среди глубинных зим. Вот такая жизнь вам только снится. Моя волшебная вода назад лишь облик вам вернет. Водяная императрица, и все русалки, и вся нечисть в подчинении моем. Повезло, такой родиться. Волшебной силы я полна, и хорошею с каждым днем. Гуляй, шальная императрица, как хорошо живется мне среди глубинных снегов. Опять зло, водой разнится. Моя волшебная вода назад лишь облик вам вернет. О, жив, цел. Никитос! Наконец-то ты нормально встал. Ой, знал бы ты, что я жив. Не говори-ка, я думал, снова на бакалавра придется поступать. Спасибо вам большое, родная. Да не за что, обращайтесь еще. Спаси меня. Ну, видно, что волшебством обладаете. Помогите, пожалуйста, нам солнце найти. Долго не останемся. Да, вы знаете, у меня под водой дел много, не могу, извините. А как же с ведьмами справиться? Не могу, извините, не могу ничем помочь. И что делать теперь? Куда дальше идти? Ну, не знаю. О, Данчик, смотри. Указатель. Так, давай посмотрим. Ну, давай. Налево пойдешь, золото найдешь. Прямо пойдешь, любовь найдешь. Направо пойдешь, силу найдешь. Ну что, вроде все понятно? Все понятно. Пойдем? Пойдем. Ты куда? Как куда? Я за золотом. Я на Бентли с первого курса коплю. Мне нужнее. Пойдем со мной, там золото, ну. Ты посмотри, какой я дрищ. Нам сила нужна, чтобы солнце вернуть. Дрищ. Нормальное определение, да? Смотри, золотом мы солнце выкупим. Абонемент тебе в качалку купим. Ну, мне на Бентли останется, как я и хотел. За золотом надо, пойдем. Никитос, нам сила нужна, чтобы с ведьмами справиться. Опять сила. Давай так, ни тебе, ни мне, прямо пойдем, любовь найдем.
Зачем нам эта любовь? И не знаю сам, ну давай, придем там на месте и разберемся. А? Ладно, пойдем проверим. Ну пойдем. Подожди, мотив какой-то знакомый. Нет, не показал. Ну, пойдем дальше. Наблюдает все страны. Ну, пошли! Тракторию на эту бочку. Зачем ты это сломал, я не знаю. Чтоб, ой, никто никогда не находил. А золото там еще нам пригодится. Да. Ладно. Вот я же говорил, за силой нужно идти. Смотри, мужик какой-то стоит, сейчас пойдем у него спросим. Ну-ка. Мужик, где здесь силу-то искать? Силушкой хотите обратиться? Ну, хотим. Сильными и мощными стать? Да. Ну, давайте фамилию запишем. Ну-ка. Москвин. Это что, как мой первый автомобиль? Да, не москвич, а москвин. Ну так и запишем, не москвич. Ну что ж, ребят, я вас поздравляю. Вы стали гордыми членами российской военной армии. Армии? Армии! У меня АВ блокада третьей степени. Это диаграмма, я думаю, сердечко нет. шалит. Не, надо, не. Товарищ прапорщик, вот смотрите, вам туда надо, там отчисленные, они там... Отчисленные! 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 Какой не проблемы. Прямо дом 2. Там чуть в армию не ушли. Я тебе сразу говорил, за золотом идти надо было. Ладно, выбора нет. Пойдем за твоим золотом. Кто-то сказал про золото? Парни, а вы не знаете, где золото найти? Копай. Копайте. Давай, копай. Где копать-то? Тут стой, копай. О, ладно, давай копать. Где копать-то? Туда будем копать. Ну давай.
О, Никитос, кажется, золото. Погоди, нет. Не. Это не золото. Это же солнце. О, так это получается, нам можно домой возвращаться. Да? Пойдем скорее. Погнали. Так, где тут дом? Молодцы, девочки, можете быть свободны. Ха, попались глупцы, поверили в дурацкое пророчество. Да плевать нам на пророчество. Мы солнце нашли. Отпусти нас домой. Никуда я вас не отпущу. Вы у меня снова его украдете. Ну и зачем оно тебе сдалось это солнце? Ну как? Все поглотится во тьму, и я буду править вечно. Ну, тогда все живое умрет, и тебе неким будет править. У меня есть мои ведьмы. Так ты и так ими правишь. Ну тогда я не буду уничтожать солнце. Я буду включать его, а лесные жители будут мне преклоняться. Ага, будут тебе преклоняться. А любить тебя все равно никто не будет. Все будут тебя ненавидеть и презирать. Так как ты смеешь вообще? Да кто ты вообще такой? Ведьмы! Свобода. Слава Богу. Что происходит вообще? Ну что, не ожидала, ведьма? Ты думала, мы тебя боимся? Да нас тут много, и все вместе мы одолеем тебя. Твоих ведьм мы всех связали. И сейчас расправимся с тобой. Простите меня, пожалуйста, я больше так не буду. Брешут! Да ладно! Никто я вам ваше солнце! Ребята, послушайте меня. Ну сказала же, что она, не будет так больше. Простите вы ее. Да, простите нас, пожалуйста.
Да мы всегда тебя прощаем. Прощаем же? А ты все равно. Ну все равно. Леший, ну посмотри, какая милая, красивая, да, сидит. Ну простите вы ее, ну дай Боже, а. Ну пожалуйста. Ну что скажете? Ну, хорошо. Прощай. Ну слава Богу. Вот как здорово все получилось! Король опять всех спас! Вот ребят, каких замечательных нашел! Где второй? Герой, иди сюда! Иди сюда, не стесняйся! Вот как я все спланировал шикарно! Молодцы! Всех собрал вместе! Ведьму, иди сюда, тоже помирил! Вот такой я молодец! С дороги, вперед иди. Поднимайся выше, теряй мечту. Знай, что все преграды с верой по плечу. Истина проста, будь самим собой и не сдавайся никогда. Шаг, поверь в мечту. Смотри, шаг наяву. Поверь в себя. Если сделал шаг, ты нет пути назад. Сердце бьется чаще, закипает кровь.